Хозяин умер весной. Старый дом оказался никому не нужен и стоял все лето, тоскливо глядя запыленными окнами на окружающий мир. Никто не замечал, что иногда по вечерам в окне появляется лохматая голова и провожает проходящих мимо людей желтыми грустными глазами. Домовой все лето жил в опустевшем доме, скучал, вспоминал своего старенького молчаливого хозяина, неслышно ходил по комнатам, поправлял плюшевое покрывало на диване, да скатерть на столе, расплетал косички на ее шелковых кистях, которые сам же когда-то и заплел, протирал от пыли на зеркале маленькое оконце, смотрелся, причесывал лохматую шевелюру. Пылинки попадали в нос, домовой чихал в свои маленькие теплые ладошки и смеялся. Ночью выходил во двор посмотреть на луну и подышать воздухом, наполненным ароматом трав. Осторожно срывал одуванчик, а потом дул на него изо всех силенок и, счастливо улыбаясь, смотрел, как ветер уносит вдаль легкие пушинки. Осенью, когда стало холодать, сметал себе из старого пледа что-то наподобие пальто, обматывал шею толстым колючим шарфом и сидел так на холодной печке, грыз сахарок, который обнаружил в сахарнице с отбитой ручкой, вспоминал, как хозяин жарко натапливал эту печь зимними вечерами, как приятно булькали в голубой кастрюльке наваристые щи, как вкусно пах свежезаваренный чай в большом с сиреневыми ирисами чайнике. Хозяин не завел себе ни собачку, ни кота, и домовой сожалел об этом. Сейчас бы можно было прижаться к теплому и живому и пожаловаться на жизнь. Эльзу Францевну никто не любил. Бывшая учительница немецкого языка, 20 лет на пенсии. «Сухарь», — говорили про нее, и этим все сказано. Одинокая, необщительная, ни в гости сходить, ни к себе позвать. Всего и добра от нее, летом цветы. Люди полезное садят, картошку да капусту, а у этой цветочки. Соседи осуждают и посмеиваются, но, проходя мимо зарослей живых роз, любуются. Ни у кого больше таких во всей деревне нет. Сама Эльза за своими красавицами, как за детками, ухаживает. Подкармливает, поливает, от холода укрывает. Даже вроде как разговаривает с ними. Ну, конечно, за кем еще одинокому сухарю ухаживать? Семьи-то не нажила. Больно уж вся из себя важная. В начале декабря начались снегопады. То с метелью, то без. В кою пору сугробы выше колена намело. Таким вот холодным до поздним вечером Эльза Францевна возвращалась домой, приехав из города последней электричкой. В сумке кое-какие продукты, отрезы ткани, да пряжа для вязания. Искрился под луной снег, в домах светились желтым окна, из печных труб струился дымок. Но были и пустые, нежилые домишки, окна которых уже навряд ли когда-нибудь засветятся или откроются, чтобы впустить теплый весенний воздух.
Люди уезжали поближе к цивилизации. В деревне уже ни школы, ни больницы. 3 дома уже 2 года пустуют. А весной 4-й осиротел. Тот, в котором одинокий дед помер. Проходя мимо сиротки, сочувственно посмотрела на темные окна, на холодную трубу в снежной шапке и вдруг услышала чей-то слабый плач. Жалобный такой, тоскливый, чуть слышный. У нее, слава богу, со слухом все в порядке. Соседи, конечно, думают, что глухая, но это от того, что она не обращает внимания на их пересуды за спиной, молча проходит. Все она прекрасно слышит. И кто-то там, в темноте, действительно плачет. Сумку на дороге бросила и пошла пробираться по сугробам. Добралась до крыльца, а там он, весь несчастный, лицо чумазое, с дорожками от слез, в большом сером шарфе. Эльза шаль пуховую сняла с головы, завернула маленького и понесла домой. А дома свет горит, от печи тепло, хлебом пахнет, на столе скатерти цветастая, самовар пыхтит, ложечки в чашках звякают, сахар размешивают. Теплые румяные плюшки горкой высятся, а за столом 3 домовенка, веселые, в теплых фланелевых рубашечках, в штанишках с кармашками, ножками в шерстяных носочках болтают. «Ну вот мы и дома», — говорит Эльза, и шаль разматывает. «Сейчас умоемся, чайку горячего с малиновым вареньем выпьем, вот и согреешься. У нас и рубашечки чистые есть, и носочки пуховые. Ножкам тепло будет, мягонько. Я сегодня еще вон пряжи купила и вельвет на штанишки. Приходится. Люди уезжают, дома остаются». Эльза Францевна дочитала сказку, поправила яркие лоскутные одеяльца на спящих, одежку на стульчиках, выключила ночник и вышла из спальни. Удобно устроилась в кресле и начала набирать на спицы петли. К утру будет готова еще 1 пара маленьких пушистых носочков. В окно бился холодный ветер, в душе цвели райские сады, в сердце будто плеснули тепла, но об этом не знала ни единая живая душа.